вся наша жизнь. Как сказать о ученом? О его заслугах, что он сделал, честно спрашивают. А что он, собственно говоря, сделал? Ну, в вузах чаще всего ученые они все-таки педагоги. Мы считаем, что это главная наша задача передавать знания, но тем не менее мы занимаемся наукой и делаем какие-то подвижки. Но говоря о том, что вы неправильно совершила науку, вы меня поправите, если я не прав. Она совершила совершенно простую вещь. Вообще в науке, вот в медицине, малое кажется потом большим и заслуженным разрушением, чем кажущиеся достижения глобальные, которые выдерживают в состоянии времени. Вот она сказала, что астма – это есть заболевание воспалительное. Но когда мы учились, нам никогда не было. И не только. А когда мы учились, учебники были наполнены всякими легендами, что там постоял несколько удушья и разбил окно для того, чтобы ночью доступ воздуха организовать. И почувствовал облегчение. Выздоровел от этого. Оказывается, он разбил зеркало. Так я считаю, что глупости пережитки нервизма какого-то. Она сказала, это воспаление начала лечить так, как лечат весь мир в течение последних 20 лет. Вот эти все препараты, которые сегодня подключили, это все препараты противовоспалительные. Противовоспалительные. Не бактериальное воспаление, какое-то микробы, что там пережевывают нас, а именно вот эти миллиарды многочисленные, которые поступают в свет. Вот казалось бы. И она шла по жизни, которая подтвердила сейчас на прошествии времени. Ну, я считаю себя учеником, и я сегодня был мне, скажем так, выпала честь выступить с простым сообщением, указала на первом взгляд, или не перевязано, потому что она не глобальное значение, но тем не менее, современное положение каши. Да, действительно, Светлана Николаевна сказала, что существует как минимум 200 причин каши. Но мы о них сегодня не будем говорить, я выступаю в регламенте. Я просто хочу сказать о событии, которое произошло менее 2 лет назад, но осталось относительно незамеченным, необсужденным педиатрической общественностью. Это так называемый второй международный совет экспертов в респираторной патологии, где разбирались вопросы каши. Почему оно, скажем так, не привлекло внимание общественности? Это был очень сложный период. Как было лето 2014 года, дебаксы, вообще все были впечатления. Вот этот совет экспертов. В чем смысл был формата этого совета? Ну, то есть рассматривались вопросы, важные практически, только практические вопросы рассматривались. И по каждому из этих вопросов рассматривались доказательные базы, постмаркетинговые испытания и исследования. Ну и вот эксперты пришли к заключению, они выразились в резолюции и потом подписались. Вот участники этого совета, вот здесь как взрослые были, иммунологи, аллергологи, первые места, и были педиатры, тоже аллергологи, иммунологи, и в том числе я тоже поставил свою подпись, поэтому я считаю возможным выступать с этой трибуны. Какие же вопросы мы рассматривались? Первым главным вопросом был вопрос респираторных инфекций и, в частности, необходимости выздоровления пациента при сокращении сроков лечения. И оптимизация комплайенса, об этом я скажу, вот при проведении лечения этих острых респираторных инфекций. Острые респираторные инфекции. Чрезвычайно актуальная проблема современности вследствие значительной частоты потерь, которые идут как материальные, так и моральные потери у семей и у способных родителей, а также у детей, которые должны посещать школу. Поэтому вопросы сократить лечение и добиться максимального эффекта очень благородные задачи. Второй проблема, которая составляет острое респираторное заболевание, это то, что кашель иногда затягивается. В настоящее время принято считать острой кашель до 7 дней. Здесь не возникает у нас тревога и опасения респираторной инфекции. Больше 8 недель до 8 недель кашель называется подостным. И, начиная с хронических кашель, это особая проблема. Здесь уже тревога и необходимость специальной диагностики. Мы лично я называю кашель вроде как болезнь. Я очень осторожен с категорией молодых людей, которые вступают в жизнь. Я действительно ставим диагноз этиологический, пострестрадорное заболевание. Но тем не менее, в мировой литературе наметилась тенденция лечить кашель как сам по себе. Вот,
фундаментальном учебнике, главном учебнике терапевта, учебник МЕР, там написано кашель, все. Дело в том, что не специфический, я подчеркну, не специфический кашель, который следует за респираторной вирусной инфекцией, в частности, он лечится в большинстве случаев только симптоматически. Я позволю себе выступить такой хромой мысль. Вот стоит ли лечить этиологически? Этиология при остром респираторном заболевании через 3 первых дня. После 3 дней вирус возбудитель покидает организм, но кашель остается. По сути дела, мы лечим кашель как важный симптом и как синдром, который требует лечения, ибо он снижает качество жизни, вот здесь написано про новые семьи. Ну и задача регуляторной службы все-таки помочь этим людям. Вот эта вот концепция, которая сейчас принята и начинает приниматься большинством врачей, она появилась в начале второго десятилетия 21 века, говорится, что гиперсекреция слизи и бронхиальная гиперактивность являются решениями для новой терапевтической тактики кашля и ОРЗ. Итак, пометим себе решение новой терапевтической тактики – это гиперсекреция и бронхиальная гиперреактивность. Что мы знаем о противокашлевых средствах? Существует множество групп, в частности, непосредственно противокашлевые средства, которые подавляют центральным методом или периферическим, блокируя рецепторы. И здесь возникает совершенно закономерная ремарка такая, замечание. Вот эти вещества действуют на специфические виды кашля. Вот это 200 причин, за небольшим исключением, которые, ну, скажем так, требуют дифференциальной диагностики. Это ликоклюш, который является энцефалитом продолговатого мозга и вызывает раздражение кашлевого рефлекса. Это и бронхиоловый кашель при применении блокаторов ангиотензин превращающего фермента. Это какие-то раздражения при опухолях, воспалениях нервных, пищеводных, не знаю, перикардных и так далее. 200 причин. И поэтому мы не будем говорить о том, что симптоматическое лечение применяется при неспецифическом кашле вследствие после респираторной инфекции. Другая группа – это мукоактивное средство. Естественно, что мы говорили о гиперсекреции, является точкой приложения. Поэтому давайте сюда обратим наше внимание на мукоактивное средство. Мукокинетики. Эти препараты, они сейчас уже практически отошли в прошлое, вот здесь вот мукалтин. На уровне плацебо, там очень незначительное превышение. Это все в прошлом. И вот мукоактивные вещества, мукорегуляторы, это основная группа, которая воздействует на скис. Ну, здесь выделяются 2 препарата, 2 фенизин в частности, а также группа бронхексина и амброксол, которые являются активными метаболитами. Вот это, наверное, сейчас самое широко употребляющееся препарат. Здесь написано, что обладает свойством и муколитиков, разжижает потом, и мукокинетиков, экспекторантов, называю ее дренаж. Затем стимулятор мукоцеллярной функции, то есть ресничного аппарата очищения, и блоколитики, расширяющие блок, повышающие процесс. Вот выделяется группа блокадных аналитиков с бутанол, и аминофилин с теофилином. Вы заметили, что постоянно вот эти препараты, метилцентины, аминофилин, они все время импрессированы на рынке и практическом применении. Ввиду некоторых их особенностей. Поэтому мы их применять не будем в случае специфического контакта. Появляется резолюция номер 3, комбинированные препараты повышают комплайенс и эффективность. Буквально недавно мы говорили, что не стоит комбинировать препараты в лаборатории. Однако французская школа победила, мы используем активную комбинацию, они удобны, потому что повышает комплайенс. 2 слова комплайенс. Комплайенс может быть между врачом и препаратом, то есть он двигает его и меняет. Между врачом и пациентом возникает контакт, скажем так, возможность организовать сотрудничество. И, наконец, идеально, когда комплайенс полный препарат, пациент и врач, достигается эффективного лечения. Вот комплайенс улучшается и вследствие удобства, и вследствие быстроты, и удобства применения на участке, в амбулаторной практике, или даже в аптеке, такие специальные списки, по которым они работают, и патологическое состояние можно лечить. Ну и эффективности. Так вот, выделилась из комбинации 2 феназин с глутамол. Ну, есть несколько гибонов этой комбинации, но наиболее
себя зарекомендовал стабильно на рынке и имеет множество постмаркетинговых испытаний. И, скажем так, одобрен препарат 2014 года, этот препарат повторил. Это наиболее удобная, скажем так, эффективная и дешевая комбинация. Потому что при организации комбинации нужно учитывать еще ускоренно. Универсальная комбинация для монотонных практик. Бесспорно удобно. Мы к нему приходим очень быстро вот к этой вот комбинации. И с первых дней назначаем. Были вопросы к совету экспертов. А как же первые дни по сухой каше, а у нас там муколитики. Здесь нет противоречий, и мы сейчас попытаемся это разобрать. Итак, с первых дней лечения и продолжения по необходимости. Ну вот, если принципиальное различие между сухим и влажной кашей. Ну, должен сказать, что их нет. И на сухой каше в начале респираторного заболевания уже содержит в себе зачаток будущего влажного. Напоминаю, 3 дня сухого кашля, который раздражает трахею, вот здесь вот боли, а потом он увлажняется, и человек начинает, скажем так, путь к выздоровлению. Вот, давайте рассмотрим, как действует вот эта комбинация в течение первых 3 дней и последующих. Вот гвайфеназин с первого дня это экспекторант, он уже начинает увлажнять мокроз. Это очень быстрый препарат мукоактивный. Кстати, гвайфеназин, он обладает и антидепрессивным, и некоторым транквилизирующим действием. Он и вводился в фармакологию как такой препарат, а потом заметили его мукоактивное свойство. Поэтому он очень хорош в начале острого заболевания. Сальбутамол снимает спазматический кашель, который здоровенный. Коллеги, бронхиальная гиперреактивность имеет очень широкое хождение, я сейчас покажу лишние слайды. Вроде ксенопазовое сначала действие, он начинает действовать через 3 дня, вырабатывая амбраксол, активный метаболизм, но мы его оставим на последующие 3 дня. Так это начало заболевания первых суток. Вот на 3-е сутки опять отключиваются эффекты гвайфеназина, увеличивают жидкую часть подхода, мешает прилипанию мокротой стенки бронха, сальбутамол мешает гиперреактивность, расширяет бронхи, снимает вот эти вот рефлекс растяжения коллизии, но сам по себе кашель вызывает спазм, ибо в стенке бронха находится рецептор растяжения, который вроде как по принципу порочного круга считают действовать. И вот здесь появляется его действие в отношении амбраксола, он разжижает влажную кашу. И очень интересно, что он увеличивает количество сурфактанта, жидкой части, наполняющей альвеолу, которые составляют, например, будущую основную матрикс мокроты, слизи, которую будет смывать все народные тела, которые накапливаются в кровь. Перед советом экспертов, может быть, ревизионно ставили вопрос все-таки по применению ципадомиметика и комплайенс с ним. Так вот, я говорил о том, что покажу бронхиальную гиперреактивность. 60% выявляются тесты, которые при определенном респираторном заболевании выявляют все-таки снижение объема форсированного выдоха на первой секунде и скорость форсированного выдоха. Это наша и загрязнение воздуха, и пассивное курение, у нас говорили. Все-таки сипадомиметик, опять-таки, вновь и вновь возникает дискуссия, и как она решается советом экспертов. Привыкание и снижение чувствительности. Очень интересно решается этот вопрос. Интересно, что применение внутрь сальбутамола ведет к снижению риска побочных эффектов и эффектов привыкания к этому препарату. Именно внутрь мы не имели до настоящего времени аналога сальбутамола в истории, вот он начал сейчас завоевывать свой рынок. Как часто можно, это тоже оценивать, сколько можно применять комбинацию сальбутамола? Коллеги, ну, привыкание относительно безопасно в течение 2 недель, поэтому сальбутамол при необходимости в составе гвайфеназин и бронхисин может применяться в 2 недель. А перерыв, снимающий это привыкание, тоже 2 недели. 2 недели. Сколько угодно можно это назначать, и очень многие дети получают такую комбинацию. И вот последнее, это уже опыт терапевтов. Опасно ли все-таки сальбутамол у детей и у взрослых, у которых есть коморбидная сердечно-сосудистая патология. Вот резолюция номер 7 у пациентов с острой стенокардной инфекцией, коморбидными состояниями, артериальной гипертензии стенокардии допустимо применение этой комбинации в течение 7 дней.
испытания, которые показывают другие интересные эффекты комбинации бромтоксина с глукамола в составе пипраклоскорин, как то выводы экспертов, будем лечить все-таки, ставить диагноз в соответствии с этиологией, лечить кашель. Комбинация этих препаратов, которые я назвал в составе аскорбина, все-таки она достоверно быстрее облегчает кашель по сравнению с монокомпонентными препаратами. И данные исследования эффективности и безопасности комбинации позволяют рекомендовать данную комбинацию как для стартовой, так и для последующей терапии в условиях амбулаторного